Як ви думаєте, чого і ще зараз не вистачає Росії? З учора того, що війна в Україні пішла зовсім уже як то ні шатка і нівалка, і перспективи ніякі взагалі вже не проглядаються. Правильно, срочно придумати собі проблем на якихось інших напрямках. Не навоювалися, рвуться в бой. Но вони вже опитні, вони як рвуться. Вони не рвуться там, де вони моментально відхватять звіздюлей, і рвуться якось так, щоб не сильно було заметно, що вони рвуться. Але вони рвуться. вернее, даже так, нарываются. Ну, скучно им. Украина это проходная задача. Никто панькаться не будет. Соскин о заменах Минобороны РФ. Украина для Белоусова, новый глава Минобороны РФ, это текущая задача, проходная. Основная задача это выйти на разрушение государств золотого миллиарда. Северная часть Балта-Черноморской дуги, Литва, Латвия, Эстония, Финляндия, Польша, Сувалкский коридор, Калининградская область. Не зря же Алиханова взяли в правительство бывшего губернатора Калининградской области. А он что там отстоял Калининград в тяжких битвах? А чого тоді нас з ним так пугають, верні, навіть не нас. Ми Росію, як ви зрозуміли, вже і не З нами вона вже практично розібралася, вже і забувати про нас потихеньку стало. І її на більші на проблеми починають тягнути, желательно десь подальше від нас, тому що тут у них дуже сильно горить, і їй дуже хочеться, щоб горіло ще у когось ще десь. Минобороны предложила изменить границы России в Балтийском море. Минобороны России предложила изменить морскую границу в Балтийском море. Минобороны сочло неактуальным перечень координат побережья и островов России в Балтийском море от 1985 года и предложила его обновить. Нынешняя граница в море не соответствует географической обстановке, сочли военные. Ну вот сочли они себе, это две недели назад. И им абсолютно пофиг, то, что думаю по этому поводу. Бо, ну ну, вот не понравилась им их граница в Балтийском море. Яке після вступлення Швеції і Фінляндії в НАТО стало взагалі внутрішнім морем НАТО, на дальній гальорці якого болтається якась Росія, як в полонки, їй не подобається просто болтатися. Вона там хоче всіма повелівати. Я ще раз повторюсь, їй абсолютно пофіг, що там ще хтось знаходиться. Россия решила сдвинуть госграницу в Балтийском море рядом с Литвой и Финляндией. Российские власти приняли решение расширить территориальные воды страны в Балтийском море рядом с государственной границей с Литвой и Финляндией, следует из проекта постановления правительства, опубликованного на портале правовых актов. Согласно документу, который подготовила Минобороны, Россия намерена объявить своими внутренними морскими водами часть акватории на востоке Финского залива, а также близ городов Балтийск и Зеленоградск в Калининградской области. Ну вот решила себе Россия в сторону, одностороннем порядке, что-то где куда-то сдвинуть, как вот у нас, да? Что-то выдумывала, что-то там пыталась как-то объясниться всем, в том числе и самой себе брехала, но на самом деле Це тупа захватницька війна середньовікового рівня. І от Росія подумала, а б щось подібне не провернути десь по северній Бо, як правило, такі ідеї, навіть з учетом їх дурацькості, це предмет довгих нудних переговорів з сусідами, м'яких Росія навіть не поінтересувалася. Як вона вважає, що їм треба, вона їм трохи вже показала. постановление Совмина СССР 40-летней давности, регулирующее границы на Балтике, Минобороны предлагает частично признать недействующим раздел Балтийское море. Документ о пересмотре границы, который пока официально не комментировали МИД Финляндии и Литвы, был представлен на общественное обсуждение практически одновременно с началом учений по применению тактического ядерного оружия. Российская Минобороны объявила, что они стартовали в Южном военном округе с участием комплексов Искандер и авиации, вооруженной ракетами «Кинжал». Цель учений – подготовить личный состав стал к применению нестратегического ЯО, а также ответить на провокационные заявления и угрозы отдельных западных официальных лиц, заявила пресс-служба ведомства. О, а это то, что я вам раньше говорил. Россия настолько впечатлилась своими ядерными учениями, что что-то сама для себя решила что все остальные мы тоже впечатлились. А значит, под шумок можно быстренько у кого-то что-то тяпать под боком у стран НАТО, які сейчас, как сама себе решила Россия, что они сейчас даже не пикнут. А вроде что то пикают ты ба? На следующий день после публикации проекта Литва вызвала временного поверенного в делах России Александра Елкина для дачи объяснений. Литовский глава службы охраны государственной границы Рустам Любаев назвал возможный пересмотр водных границ провокацией со стороны России. Министр иностранных дел Литвы Габриэль Ландсбергис написал в социальной сети X. Проводится еще одна российская гибридная операция. На этот раз с целью посеять страх, неуверенность и сомнения по поводу намерений России в Балтийском море. Это очевидная эскалация против НАТО и ЕС. И на нее должен быть дан соответствующий жесткий ответ. Подобным образом отреагировали и другие страны, имеющие выход к Балтийскому морю. Например, премьер-министр Швеции заявил, что Россия не может в одностороннем порядке принимать решения о новых границах. Россия не может. Это вы про какую Россию сейчас? Да Россия может все, что она хочет, и даже то, что она не хочет, и даже то, что она не может. И я как-то уже обижаю, что ей при этом приходится по этому поводу еще с кем-то объясняться, с какой стати вообще. В МИД Эстонии вызван дипломат РФ из-за инцидента с буями на реке Нарва. Временный поверенный в делах России в Эстонии Ленар Салимулин в пятницу вызван в эстонский МИД. Ранее МИД Эстонии заявил, что в ночь на 23 мая российская пограничная служба в одностороннем порядке сняла световые буи, установленные Эстонией для демаркации границы с Россией на реке Нарва. В эстонском дипломатическом ведомстве считают это провокационным пограничным инцидентом, который хорошо вписывается в более широкую модель провокационного поведения России, в том числе на границах с соседями. Эстония намерена потребовать возвращения боев. Не буя себе. Вы там что вообще себе возомнили? Россия всего-то на все. Решила подвинуть границу с вами туда, куда ей больше нравится. А вы там каких-то боев понаставляли. Да она вам сейчас счет выставит, что ей пришлось своими руками вот эти ваши непонятные обозначения убирать. Кто вы вообще там такие? А, это Российское море, она там что хочет, то она и делает. Истребители НАТО трижды сопровождали российские самолеты. На минувшей неделе истребители миссии воздушного патрулирования НАТО в странах Балтии трижды поднимались в воздух для идентификации и сопровождения российских самолетов, пролетающих через международное воздушное пространство, сообщило в понедельник Министерство обороны. Это еще кто кого сопровождал? Это Россия не поняла, кто вы вообще там все такие, да ото и хочется летать. И делается она не потому, что она что-то там нарушила. Россия, как известно, она никогда ничего не нарушает. Просто ей обидно, что вы все непонятно чего ей такую хорошую не любите. В Москве открыта выставка об истоках русофобии в Финляндии. 30 мая в Москве напротив посольства Финляндской Республики рядом с метро Парк Культуры была открыта выставка российского военно-исторического общества эпизоды финской русофобии. А главное, насколько вовремя вот это все. Да, вот как раз сейчас Россия одной рукой пытается изобразить себе такие какие-то невинные личико, доказать всему миру, что она за мир, а все остальные просто оговаривают. А она а, а вся такая хорошая, она никому ничего плохого. Не ділає, нікого не провоцирує. А вокруг неї одні сплошні русофоби. Причому не только там, де -то в Балтійському регіоні, а кругом. Там даже, ну, де даже не знають, що вони русофоби. А Росія ж вся така хороша. Дружественные в кавычках режимы Средней Азии могут перерасти в подобие киевского. Тюренков указал на тревожный факт. Идеолог Тюренков обратил внимание на тот факт, что в любой момент нынче дружественные нам среднеазиатские государства могут превратиться в подобие Украины. А вы тоже это заметили? Да? А как вы думаете? Вот, когда вы всех подряд вокруг себя начинаете в чем-то подозревать, обзывать, провоцировать, это куда ваших соседей толкает? Ваши дружеские объятия? Или визыває резкое желание вам каких-то поджопников надавати, тому що Росія їх ніколи не жде. Вона сама намагається ці поджопники собі спровоцирувати. Навіть від тих покладистых сусідів, які про таке не задумывалися. А прийдеться. Алма-Ата русская крепость. Вице-спикер Госдумы предрек проблемы с Казахстаном. Если Россия не закроет вопрос Украины, возможны серьезные проблемы с Казахстаном, Арменией и другими странами. Вице-спикер Госдумы Петр Толстой выразил такое мнение, указав на важность обращать внимание на ситуацию в Казахстане. В республике происходит национальная мифология в отношении достижения независимости и перехода на латиницу. Он также отметил, что Алма-Ата является русской крепостью и призвал не забывать об этом. Если мы не закроем тему Украины. У нас возникнут проблемы с Казахстаном, Арменией и другими странами. Обратите внимание на то, что происходит в Казахстане сейчас в связи с построением некого казахского государства и переходом на латиницу. Там много интересного. Некого казахского государства. Причем презрительно так некого. Соответственно, чего они должны церемониться? Непонятно с кем, неким. Укравшим у русских их истинно-русский город с истинно-русским городом Алматы. Да они явно не против туда явиться и забрать своей. Они бы давно это сделали. Да, Украина, вот тут стоите, такое. Все действия сковывает, все руки связывает. А так бы они, что так бы они сейчас бы разошлись. Украина отзеркаливается. Области на севере Казахстана принадлежат России. Стешин. Военкор комсомольской правды Дмитрий Стешин заявил, что области на севере Казахстана исторически принадлежат России. Там тоже огромные области, заселенные русскоязычными. Я считаю, что у нас есть исторические права на эти земли, объяснил он свою позицию. Почему мы их подарили в 1991-м? На основании чего задается вопросом Стешин? Ну ты ладненько. Всем все подарили и сейчас им дуже картить, пяты у всех все подбирать кругом. Да, я вважаю, що це добре. Це добре, що вони це делают і демонструють іменно зараз, як ніколи вовремя. Коли руки коротко, коли ці руки зв'язані і зв'язані серйозно нами отут, і коли у кото виникає ілюзія, що їм можна вірити, цими можна говорити, цими можна даже про що тут договоритися. І вони тут же починають демонструвати, що вони не лічаться. І що вони тут же. припрутся до кого-то с какой-то войной. и они обязательно припрутся, если их не остановить. Вот тут и сейчас. Ну и не прикопать для верности, чтобы ними нигде больше даже не воняло.